Здравствуйте, мои дорогие зрители и подписчики! В этом видео будет перелет в Нью-Йорк на рейсе авиакомпании Etihad через Абу-Даби, где граница Америки встретит раньше, чем Атлантика. В нынешнее время прямые перелеты между Россией и США отсутствуют. Из-за этого добраться через океан возможно с минимум одной пересадкой и дополнительными часами на перелеты. В конце рабочего дня рабочей недели сажусь на метро. Это получится самый быстрый способ добраться до Шереметьево и миновать 7-бальные пробки и двухкратный коэффициент на цену такси. Сначала красная ветка, на охотном ряду в самом центре перехожу на зеленую. Мне попадается новый поезд. Обычно на этой линии всегда старые шумные поезда, на которых невозможно ехать без наушников с шумоподавлением. На следующей станции в вагон заходит вот такой персонаж. Понравилась подсветка салона, соответствующая вайбу крокодила Гены. Не обратил внимания, до конечной станции Ховрина не доеду, всех высадят на Соколе. Зеленый попутчик, прощай, мне нужно дождаться следующего поезда. Кстати, эта станция называется «Аэропорт» не по ошибке. В 1938 году, когда открылось метро, здесь был центральный международный аэропорт Москвы Ходынка. Сейчас все застроено, но название осталось. Следующий состав появляется на станции, который из шумных. Доезжаю до конечной Ховрина, если идти по указателям, около выхода остановка экспресс-автобусов в аэропорт. Они делятся на те, которые едут в южный и северный терминальные комплексы. Каждый раз, когда пользуюсь ими, отмечаю увеличение стоимости проезда. Если 2 или 3 человека, проще воспользоваться такси. Билеты можно купить прямо у входа в автобус, отправление часто, каждые 10-15 минут, а в пути по платной трассе минут 20. Шереметьево остановка около терминала С находится как-то не около самого входа. Нужно пройтись еще метров 150 мимо ворот выхода пассажиров, где из-за этого получается толкучка. Вот если бы перенести остановку дальше... Вхожу, поднимаюсь на второй этаж в зону регистрации, вижу логотип Etihad на стойках и сразу же попадаю в хвост огромнейшей очереди. Это как такое получилось? До вылета еще 2 часа. Нужно пройтись посмотреть, точно все летят в Абу-Даби. И правда, 2 огромные очереди, одна сдать багаж, кто уже зарегистрирован, вторая для всех остальных пассажиров. Стойки бизнес-класса пустые и хорошо приглашают людей из обычной очереди. Нужно было приезжать чуть пораньше. На регистрации появился экипаж Etihad. Вместе с пилотами насчитал 14 человек. Форма стильная, роскошно. И сразу показывает национальный и премиальный характер авиакомпании. Экипажу раздали багажные бирки, каждый аккуратно прикрепил их к своему чемодану и отправил багаж в путешествие по ленте. Для них рейс в Москву эстафетный. Самолет передается свежему экипажу, который прилетел сюда еще вчера и уже успел прогуляться и выспаться. На рейсе 3 пилота. Командир, у него 4 полоски на рукаве, а за ним стоит курсант с 1 полоской. Второй пилот с 3 полосками стоял с другой стороны. Пожелаем курсанту побыстрее стать командиром. На отдельной стойке находится супервайзер в форменной одежде. Обратился к ней с небольшим вопросом, она была приветлива, но ничем не помогла, оставшись в рамках стандартных слов и отсутствием энтузиазма. На соседних стойках шла регистрация авиакомпании Oman Air, на них было как-то немноголюдно. Стойки бизнес-класса, приглашающие экономное обслуживание, ускоряли движение, и через минут 40 подошла моя очередь. Из-за следующего рейса в США агенту понадобилось больше времени. Проверял визу, адрес пребывания, сверял данные. И вот, когда он уже клеил багажную бирку, замечаю 4 буквы «С». Настоящий джекпот. Такие метки не случайность. Это потенциальные приключения, причем не самые приятные. Границу, таможню и безопасность прошел быстро. Сразу же в окне вижу самолет, на котором будет рейс в Абу-Даби. У авиакомпании долгий оборот Шереметьево. Между прилетом рейса из Арабских Эмират и вылетом обратно практически 5 часов. Обычно оборот самолетов часа 2-3. Иду мимо дьюти-фри. В голове простая идея – перекусить и найти воды. В это время в Шереметьево множество вылетов. Терминал наполнен людьми и напоминает живой организм. Гудит, движется, дышит. В одном кафе сидит плюшевый медведь. Вроде как элемент декора и привлечения. Забавный, но рядом табличка с суровыми словами «Руками не трогать». Чуть ли не с угрозой, а по-английски вовсе звучит агрессивно. Хорошо хоть смотреть разрешают, и то спасибо. Захожу взять бутылочку воды без газа. Ценник 465 рублей за пол-литра. Серьезно? Это терминал деловой авиации? Кафе Лалибелла. Вы явно ошиблись с местом. Нет слов. Через пару шагов автомат с точно такой же водой, но уже в 2 раза дешевле. Хотя и эта цена, если честно, в 2 раза выше разумной.
Фонтанчиков с бесплатной водой не видно, видимо, они либо спрятаны, либо стесняются. Взглянем на самолет, который будет сегодня на рейсе. Это Boeing 787-9 Dreamliner, выпущенный в июне 2019 года. Сразу с завода отправился в Этихад. Летает по всей маршрутной сети авиакомпании. До рейса в Москву прилетел из Франкфурта, а после отправился в Джакарту. Видно, что экипаж уже занял места в кабине пилотов и готовится к полету. Около выхода на посадку номер 125 был ровно за час до вылета. Следующий рейс будет тоже в Абу-Даби в полдень, а потом в Сухум. Через несколько минут пришли сотрудники, работающие на посадке, открыли двери и начали готовиться. Мне выпала роль того самого пассажира, который подходит к стойке первым, застывает как памятник нетерпению и начинает понемногу нервировать и себя, и сотрудников. Вдруг самолет улетит без меня. Честно пытался втянуть в это дело и других, но безуспешно. Целых 10 минут стоял в гордом одиночестве. Есть в этом и плюс. Самолет пропустили первым. Отсканировали посадочный, посмотрели паспорт и пригласили в телетрап на посадку. Непривычно идти, когда никого нет. И перед самым входом на борт появляется сотрудник наземной службы, который говорит, еще не закончена проверка пограничниками и нужно ждать. Все было культурно. В ожидании замечаю интересный интерьер у Этихад. На полу паркет и кухня сделана из темного дерева. Доносятся звуки знакомой речи, как минимум 2 члена экипажа русскоязычные. На входе логотип модели и производителя. Здравствуйте, как у вас дела? Прекрасно, как ваши? Прекрасно. Да, давайте. Проверяют посадочный и направляют, в какой проход идти, в ближний или дальний. У меня место с правой стороны, поэтому мне дальний. В салоне полумрак. Освещение работает будто нарочно не на полную мощь, создавая уют и ощущение дорогого ресторана. И вдруг аромат. Не обычный привычный запах, а похожий салонный парфюм. Будто не в самолет вошел, а в лобби дорогого курортного отеля. Это мой первый полет с этой авиакомпанией и, честно сказать, впечатление с первого взгляда сильное. Кресла стильные, продуманные, рельефные. Видно, здесь уделяют внимание не только технике, но и настроению с ощущением. Сразу обращаю внимание, набор для пассажиров здесь, скажем так, весомый чемодан уюта, который авиакомпания заботливо собрала в дорогу. Плед аккуратно и с любовью свернут, подушка большая, мягкая, с нежной сатиновой наволочкой. На ощупь почти как дома. Разве что кота не хватает. Интересные подголовники. Одна сторона фиксирована, а другая может двигаться. Раньше не встречал такой формат. В кресле напротив большой экран системы развлечений и небольшой экран на пульте управления. В панели гнездо для наушников, обычный USB и зарядка под разные форматы. Отличный набор для перелета. Еще ништяки в симпатичном мешочке, оформленном в стиле зеленой эко-ливреи другого 787. Внутри, как обычно, беруши, маска, носки и что-то еще для дальнего перелета. Мое место в 33-м ряду с видом на главное украшение дримлайнера – его огромное композитное крыло. Крыло непростое. Во время полета оно может изгибаться вверх почти на 4 метра. Это не дефект, а инженерное чудо. В багажный отсек все продолжали загружать контейнеры. Один за другим. Насчитал 12. Еще немного, и лайнер начали буксировать на точку запуска. Вышел на связь КВС, поприветствовал на 2 языках. Сообщил, время полета до Абу-Даби 5 часов 15 минут. Тем временем на перроне кипела жизнь. Готовили к вылету 3 семерки Southwind в Анталию. А перед нами на рулежке прошел борт China Southern, он вылетел в Шэньчжэнь. В Шереметьево в этот час было не слишком оживленно. Немного взлетов и посадок. Это позволило вырулить на полосу быстро, без остановок и сразу начать взлет. Отклонение от расписания всего 15 минут. Разбег плавный, взлет такой же. Сижу у окна с видом на север. С одной стороны небо все еще в белых ночах, а с другой словно навстречу идет тьма. Сильный контраст. Свет не сдается, но ночь наступает. Набор высоты получился каким-то активным. Сделали глубокий правый разворот и вернулись в сторону Москвы. Ночной город сияет огнями, и даже сверху видны темные пятна. Это Лосиный остров на севере и ботанический сад чуть правее. Самолет взял курс на Нижний Новгород, а рядом с городом Дзержинск развернулся в сторону Самары. Обслуживание началось почти сразу. Мне принесли заранее выбранный на сайте спецрацион фруктовый. Выбрал его исключительно из любопытства, ведь в час ночи голод особо не мучает. Все было в толстой пластиковой брендированной посуде, а фрукты как фрукты. У Этихад даже в экономе подают металлические приборы.
Наши, как я слышал, с этим стали поосторожнее. Минус предварительного заказа в том, когда уже все съел, начинается настоящее обслуживание. Экипаж предлагает все сразу – воду, соки, газировку и большой выбор напитков для взрослых. И сразу питание. Решил попытать удачу, сделать вид, что ничего не ел. Вы же никому не расскажете? Изображаю обычного голодного пассажира. Посмотрим, как хорошо работает актерская школа эконом-класса. В системе развлечения была возможность смотреть несколько телеканалов в прямом эфире. В этот момент шла трансляция этапа, кажется, Формулы-1. Хотя, признаюсь, насчет прямого эфира не до конца уверен. Но там было написано слово «Live». Тем временем очередь дошла и до моего ряда. На выбор 3 варианта. Курица с пюре, рис с говядиной и век паста. Бортпроводник с явным энтузиазмом и вниманием рассказывал каждому пассажиру, что именно сегодня подается. Выбрал пасту. Все не доел, но вот манго-чизкейк выше всяких похвал. Порция питания, может, и не рекордная по размеру, но зато вкус был вполне на уровне. О том, как отдавал 2 подноса, умолчу. Получилась отдельная операция. На ночных рейсах это уже почти традиция. Найдется пассажир, которому срочно нужно открыть иллюминатор на всю катушку посреди темноты. Остальные получают бесплатный рассвет за пару часов до пробуждения. Маршрут полета был восточнее, и над Каспием, и над Ираном в районе Тегерана. В полете работал Wi-Fi, и для тех, кто зарегистрирован в программе лояльности авиакомпании, предлагают бесплатное общение в мессенджерах на все время полета. Картинки в этом случае не грузятся, а текстовые сообщения в популярных мессенджерах легко отправляются. Из кабины пилотов обратился к КВС. Пожелал всем доброго утра, сообщил: в Абу-Даби отличная погода для 6 утра, 30 градусов. Через 10 минут начнем снижение и через 35 минут совершим посадку. Экипаж как-то лениво проверил у всех ремни, открыли автоматические иллюминаторы, самолет начал маневрировать. Мне на часы через бесплатный Wi-Fi пробилось сообщение от Гугла о нашей задержке на 37 минут. Снизу аэропорт Дубай и виден А380 авиакомпании Emirates рейсом из Амстердама, который прилетает для захода на посадку. Дальше центр с небоскребами и утренний отель «Парус». Красиво смотрится. Через мгновение появляется пальма. Смотря с высоты, не представляешь, как все это можно было так точно спроектировать и построить. Пилоты начинают более активное снижение и параллельно выпускают воздушные тормоза. Самолет начинает потряхивать. На экранах появляется предложение оценить полет. Конечно, на 5. Мне все понравилось. Делаем еще несколько правых разворотов, выпускаем механизацию крыла и идем на посадку. Обратил внимание, как активно работает одна часть крыла. Кто-то сзади громко спрашивает: а почему здесь везде песок? Ближе к аэропорту появляются дома и зеленые деревья. Удивляюсь, какое сложное крыло. Все механизмы работают слаженно для безопасной посадки. Всегда меня восхищает этот вид. На рулении показалось здание терминала аэропорта и стоящий на удаленной стоянке А321 авиакомпании Wizz Air Абу-Даби. К сожалению, летом 2025 года авиакомпания приняла решение закрыть здесь базу с сентября. Официально из-за жаркого климата, неофициально – неполучения доступа к маршрутам в Индию. Рулит А321 авиакомпании Etihad, прилетевший буквально за 10 минут до нас из Эр-Рияда, столицы Саудовской Аравии. Но какая красивая диспетчерская вышка. С первого взгляда напоминает раскрытый парус. Изящная, плавная, как будто ветер уже наполнил ее форму. В интернете написано, ее высота 110 метров. Впечатляет. Дальше было долгое руление по перрону. Несколько поворотов, медленное движение. Вся эта наземная экскурсия заняла минут 15. Вдруг взгляд цепляется за Boeing 737-800 в неизвестной мне ливреи. Badr Airlines. Ого, суданский перевозчик. Никогда о них не слышал. Как выяснилось, через 1,5 часа он улетел рейсом в порт Судан. Наконец-то стоянка. Уже вовсю слепит солнце, на улице явная жара. Обратите внимание на бетон и следы от резины. Кто-то дрифтовал около самолета. Как только остановились, все сразу же встали и начали готовиться к выходу. Минут через 5 пригласили и пожелали прекрасного дня. Салон самолета, на мой взгляд, остался довольно чистым после 5-часового полета. Мне понравился эконом-класс у Etihad на Boeing 787-9.
На улице по телетрапам уже готовилась целая бригада сотрудников, и им предстояло приводить салон в порядок. Если внутри рукава было жарко, то в терминале появилась прохлада. Пассажиры сонно двигались по бесконечному коридору в сторону трансферной зоны или на выход в город. Быстрый взгляд на 7879, на котором прилетел в свете дня. Установили у какого-то дальнего выхода. Дойдя до центра, где развилка, прямо пойдешь, на трансфер попадешь, вниз пойдешь, в город выйдешь. Повернул налево и пошел по эскалатору в сторону границы, хотя практически все с моего рейса направились прямо. Мой следующий рейс через 18 часов. Взял осознанно такую стыковку. Хотелось прилететь в США утром в субботу. Спускаюсь куда-то на этажи ниже. Какая классная воздушная архитектура у терминала. На границе буквально никого не было, кроме меня. Ничего не спросили, отсканировали паспорт с лицом и пропустили в город. Даже посадочный не показывал. Какая классная форма, как будто люстра в большом музее. Зона выдачи багажа огромная и пустынная. Не повезет тому, у кого будет выдаваться на первой ленте. Можно сделать дневную норму по шагам. Выхожу в город через зеленый коридор. Багаж зарегистрирован сразу в Нью-Йорк. На пересадке с ним не встречаюсь. У меня все нужное с собой в рюкзаке. Особых планов нет. Нужно добраться до центра, а дальше видно будет. Быстрее всего, конечно, на такси, но есть и обычный автобус. Утро раннее, спешить некуда, поэтому направляюсь в сторону общественного транспорта. На стойке покупаю транспортную карту Халифат на 30 дней, стоит 10 дирхамов, и это депозит, с которого списываются поездки. Сотрудники на улице сразу спрашивают, куда мне. Говорю, в центр Абу-Даби. Показывают идти в очередь на автобус А1. Все организовано удобно, но стоять жарко. Вокруг в основном сотрудники аэропорта и трудовые мигранты. В автобус зашел не первым, но водитель почему-то оставил для меня первый ряд. Неожиданно. Аэропорт находится далеко от центра, поэтому минут 20 нужно ехать по шоссе, плюс частые остановки. В итоге автобусом около часа, на такси было бы минут 18. На входе и выходе все прикладывают карточки к валидатору. Тоже приложил и так и не понял, сколько списалось. Подозреваю, 3,72 дирхама. Конечная получилась автовокзал в центре города. Выхожу, вокруг непривычно тихо. Обстановка сразу ощущается другой, не как в Дубае. Здесь все спокойнее, сдержаннее, чувствуется более традиционный арабский уклад. Открываю карту и вбиваю первую мысль, которая приходит в голову. Кофейню Starbucks. Оказалось буквально рядом. Пойдемте спасаться от жары туда. Где-то читал об отсутствии пешеходной инфраструктуры в Абу-Даби. Но нет, в этой зоне все с этим в порядке. И просторные тротуары, и пешеходные переходы. Нарушать не буду. Машины отсутствуют, но давайте дождемся зеленого цвета светофора для меня. Starbucks находится внутри торгового центра Абу-Даби Молл, который в этот момент еще не открылся, но кофейня должна работать. Она находится на втором этаже сбоку. Точно работает, даже есть посетители. Взял большой черный горячий чай. В кофейне проведу какое-то время, заряжу гаджеты. В самолете забыл. Подношу вилку и не получается. В Эмиратах же британский стандарт розеток. Колониальное наследие. А переходник остался дома. В момент планирования такой долгой пересадки мыслил весь день погулять. Но температура и вдруг возникшее желание спать внесло коррективы. На Trip.com за рубли нашел недорогой отель поблизости и пошел в него, в надежде, вдруг заселят на 4 часа раньше стандартного времени. Отель Kingsgate находится внутри жилого блока, рядом с мечетью и большим супермаркетом. В интернете отзывы противоречивые, но мне фактически только принять душ и поспать несколько часов. Меня поселили, еду в номер. 706 налево. О, прямо вот здесь. Успел зайти в соседний с отелем супермаркет за едой. Давайте посмотрим на номер. Холодно. За такие деньги шикарный номер. Еще и полноценная ванна. Нужно было сразу в отель ехать. Вид на дорогу, но неважно. Главное наличие светонепропускаемых штор. Окна не открываются, звук улицы практически не слышен. Несколько часов спал, потом занимался делами, прогулялся по округе, и вот наступило 8 вечера, когда пора выезжать в аэропорт. Автобусная остановка где-то в 10 минутах ходьбы. Жара такая, как будто нахожусь в раскаленной печке, а мне еще дует горячий фен в лицо. Пока дойду до остановки автобуса, точно весь буду мокрый, решил ехать в аэропорт на такси. И случилось плохое событие. Минут 20 назад вдруг понял, забыл в Москве права, как российские, так и международные. Конечно же, в США у меня были планы на прокатную машину, которая уже не сбудется. В связи с невозможностью быстрого почтового сообщения и по другим там причинам передать права оперативно нет возможности.
Поэтому планы будут меняться кардинально. Из этого есть вывод не собираться в спешке и помнить про чек-лист, который у меня, кстати, был. Не сработал. Открыл приложение «Карим», вызвал такси. Предварительная цена 97 дирхамов. Вместо водителя в интерфейсе значился «Ваш капитан Бинот» на сером китайском внедорожнике. Мой капитан оказался буквально за углом, и минут через 20 мы уже подъезжали к аэропорту. В приложении по ошибке выбрал старый терминал, но Бинот уточнил, куда я лечу, и отвез в новый, основной. Снаружи терминал напоминает песчаные дюны, как будто вписан в пустынный ландшафт Эмиратов. Никаких шлагбаумов, талончиков и отчета минут. Подъехал и высадил под навесы от солнца. Спокойно, с доверием. Захожу в терминал, в зону регистрации. Вау! Просторно и красиво. В интернете прочитал, здание получило 2 престижные архитектурные награды. Титул самого красивого аэропорта мира и признание как лучший пример международной общественной архитектуры. На мой взгляд, это действительно какой-то новый уровень в проектировании транспортных узлов. Когда появятся космические корабли, переделывать под межпланетные полеты почти ничего не придется. Смотрю на табло, нужно понять, где идет регистрация. Посадочный уже в руках, мне его выдали в Москве. Хочу узнать, насколько заполнен самолет и можно ли занять 3 кресла. Рейс 001, вылет в 2:35 ночи, регистрация в зоне С. Иду к стойкам, но там как-то пусто. Либо будут свободные места, либо все летят с пересадками. Спрашиваю и получаю не самые приятные для себя новости. Самолет полностью заполнен. И место лучше моего предложить не могут. Просят обязательно наклеить бирку на рюкзак. Прохождение пограничных формальностей в Абу-Даби простое и быстрое. Сканирую паспорт, улыбаюсь в камеру и прохожу в зону досмотра безопасности. Не нужно снимать обувь и доставать ноутбук из рюкзака. У них современные сканеры, которые все смотрят и так. А дальше огромный duty-free. Через него сложно пройти. Обратил внимание на цены. Все стало дороже. Пространство напоминает премиальный торговый центр. Фудкорт, маленькие магазинчики посередине, дорогие бренды, на порядок богаче, например, Гонконга. Терминал раскинулся, словно гигантская буква X, от которой в разные стороны устремились 4 луча коридора с выходами на посадку. Просторы здесь немалые, и при спешке путь превратится в настоящий марафон. У каждого выхода мягкие, удобные кресла, совсем не те пластиковые или железные ряды, которые встречаются в большинстве аэропортов. Иду в дальнюю часть зоны С и замечаю на табличках надпись US Pre-Clearance. Это редкая и почти уникальная особенность Абу-Даби. Границу США здесь проходят прямо перед посадкой, и рейс в Нью-Йорк формально становится внутренним. Для меня это впервые. Посмотрим, как все устроено. Рядом стоит информационный стенд с картой всех аэропортов, где доступна такая процедура. Большинство в Канаде, на островах Карибского моря и всего 2 точки в Ирландии. За 2,5 часа до вылета открыли проход в эту зону. Бизнес-класс шагает по прямому пути, а эконом отправляют на прогулку по змейке. Успеть всем насладиться моментом. Заходим в помещение, и надпись на стенах недвусмысленно намекает «Теперь вы почти в Америке». В начале видео на моем посадочном и багажной бирке была отметка с 4 буквами «С». Она означает случайный выбор для вторичной проверки. Меня отвели в отдельную зону, попросили подождать, уточнили, откуда лечу и в каких странах был за последний месяц. А затем минут 10 тщательно осматривали каждую нитку на одежде и все отделения рюкзака. Остальные пассажиры проходили стандартный досмотр. Дальше всех пригласили в зону ожидания и небольшими группами провели в основное пространство, где уже работали офицеры пограничной службы США. Атмосфера была такой, будто мы уже в Нью-Йорке. Сотрудник на границе заметил мои 4S, отсканировал паспорт с визой, попросил прокатать отпечатки пальцев и проводил в отдельную комнату без окон и на всю работающим кондиционером. На границе офицер спросил несколько вопросов, где я буду жить, на сколько дней еду, чем занимаюсь. Прям спросил, какое название отеля, потом, когда и каким рейсом лечу обратно. Потом следующий вопрос был, когда я последний раз был в США. И последний был вопрос, чем я занимаюсь в обычной жизни. После этого спросил, не везу ли я фрукты и овощи. Ответ был нет, и отправил еще на дополнительную проверку для того, чтобы заполнить декларацию, как я понимаю, на таможню. Там еще провел лишние 5 минут, и все уже в этой зоне как
можно представить на территории США в Объединенных Арабских Эмиратах. Вышел оттуда прямо за дьюти-фри, немного нервный после множества вопросов и всей этой процедуры. В зоне вылетов рейсов США всего несколько выходов на посадку, и расположены они так, из огромных окон почти не видно самолет на перроне. До вылета остается 1,5 часа, готовят красавца А350 модификации 1000, которому предстоит преодолеть около 11 тысяч километров. В зоне ожидания небольшой магазин и компактное кафе. Из пограничного контроля выходит экипаж, они проходят его наравне с пассажирами. На рейсе работает внушительная команда, насчитал 14 бортпроводников и 3 пилотов, а может даже и больше. За час до вылета пригласили на посадку пассажиров с ограничениями, бизнес-класс и родителей с детьми. Следующими – пассажиров последних рядов, а всем остальным громко и строго велели ждать дополнительного приглашения. На входе небольшая заминка. Обратил внимание, много пассажиров несут явно превышающие габариты сумки. У двери наклейки с мировыми наградами авиакомпании. Судя по моим ощущениям после полета из Москвы, награды эти вполне заслужены. Салон встречает мягким сумеречным светом, будто за бортом только что скрылось солнце. Ощущение вечера. Ориентируются на время в точке прилета. Кресла строгие, спинки, кажется, выше, чем в Boeing 787, а экраны системы развлечения гигантские. Салон такой длинный, не видно, где конец. Заглянул в интернет, длина модификации А350 1000 всего на 1,6 метра короче самого длинного пассажирского Airbus A340 модификации 600, а тот, помнится, сплошная летающая колбаса. На регистрации выбрал 47-й ряд для хорошего вида на крыло. Идеально было бы остаться одному на блоке из 3 кресел, но про полный самолет уже известно. Жаль. Подголовники, как и на предыдущем рейсе, фиксированы с одной стороны. Интересное все-таки решение. А вот шаг кресел, на мой взгляд, не самый большой. На Dreamliner был чуть больше. Зато экран перед глазами дает ощущение, как в небольшом кинотеатре. 2 USB, гнездо для наушников, но обычную розетку так и не удалось найти, даже проверив под сиденьем. Обратил внимание, заправка самолета все еще идет. Насколько помню, в России при нахождении пассажиров на борту действуют строгие ограничения и дополнительные требования, такие как пожарная машина и дополнительный трап. Здесь же процесс идет спокойно. Разделение по зонам работает отлично. Весь поток пассажиров направляют сразу в хвост, и только потом постепенно заполняются передние ряды. Едва все зашли, в проходах уже появились первые следы пассажирских сувениров, а приятный парфюм салона начал смешиваться с легким ароматом каких-то специй. Особенность трансферных пассажиров, не иначе. На экранах высветилось: сейчас в Нью-Йорке 6 часов вечера. По атмосфере в салоне самолета тоже уже вечер. С задержкой примерно в 15 минут отогнали телетрапы и начали буксировку. Командир вышел на связь, немногословно поприветствовал, сообщил: лететь будем около 13,5 часов, а перед посадкой в аэропорту имени Джона Кеннеди даст больше информации. В салоне включили на экранах инструкцию по безопасности, последовательно на нескольких языках. Запустились, начали медленное руление. Как-то особенно чувствовалась тяжесть самолета перед таким длинным перелетом. Максимальный взлетный вес этого типа 316 тонн. Это меньше, чем у Boeing 777-300ER, но все равно внушительно. Мне нравятся в А350 небольшие экранчики-индикаторы ремней, смотрятся современно и стильно. На перроне проезжали мимо грузового Ан-124 авиакомпании Maximus Air Cargo из Арабских Эмират. Этот борт часто летает между Абу-Даби, Африкой и Азией. Еще минут 20 простояли в очереди на взлет. В это время в аэропорту было неожиданно оживленно. Трафик шел один за другим, словно в час пик. Даже ночью жара за бортом и большой взлетный вес сказались на разгонной дистанции. Разбег был длинным, а набор высоты плавным. Минут через 20 после взлета включили основное освещение и напомнили про работающий Wi-Fi. Полный доступ без ограничений трафика на весь полет стоил $25, а участникам программы лояльности предлагали бесплатный пакет для мессенджеров. Заглянул в туалет. Оформление явно с дизайнерским подходом. Плитка как в восточном спа. Но никаких дополнительных удобств или подарков для пассажиров. Только мыло для рук. На экранах появилось видео: сейчас вам раздадут подносы с едой, поешьте и сложите обратно. Интонация и подход как для группы детсада. Может, это способ быть максимально понятными для всех аудиторий? Дальше раздали подносики с питанием, на которых было бутерброд, десерт и вода, а также предлагали напитки, соки, газировку и крепкие. Выпил воду и заснул.
Всем раздавали такой же дорожный набор с маской и берушами, как и на предыдущем рейсе. Моя цель – максимально выспаться. Открыл глаза, когда пролетали над Тунисом. Еще лететь больше 8 часов. Давайте откроем иллюминатор, посмотрим на небо и землю. Пустыня и ничего не видно. В салоне уже многие проснулись и ходили туда-сюда. Везение в чистом виде. Сосед впереди спинку не трогал, и мне досталось чуть больше пространства весь полет. Соседи по креслу спали, поэтому тревожить их ради прогуляться не стал. Через час началось новое обслуживание. Формат расширенный. Девушка с одной тележки наливала широкий выбор напитков, включая чай или кофе, а перед ней парень раздавал горячее питание. Все происходило быстро, и каждый пассажир получал и еду, и напитки почти одновременно. Судя по времени, это был завтрак. На выбор куриные сосиски или вегетарианское блюдо. Мой выбор без мяса был загадкой по составу, но с очевидным индийским акцентом. Мне непривычно, а вот соседке из Хайдарабада понравилось. Чай подают в плотных картонных стаканчиках и обязательно с деревянной палочкой, скорее всего, для размешивания сахара. Крепкость чая тоже оказалась местной особенностью. Размер порции как-то маловато. Экипаж снова с напитками. Очередной шанс выбрать чай, кофе или что-то посильнее. Впереди еще 7 часов. Можно наконец досмотреть сериал, который вечно не успевал. За бортом остается остров Ибица, о котором говорят как о месте бесконечных вечеринок. Ночью в карман кресла заглянуть не удалось, но позже упущение было исправлено. Внутри оказалась плотная и добротная инструкция по безопасности, наушники хорошего качества и дорожный набор, уже распотрошенный перед сном. Следующие 4 часа прошли в полудреме. По пути в туалет заглянул на заднюю кухню. Там готовят очередной сервис. Для детей даже отдельные боксы с супергероями. В системе развлечения есть и фильмы, и мультфильмы на русском. На третьем питании выбора мне не досталось. Только баранина с рисом, десерт, немного салата наподобие оливье, булочка, масло и вода. Для долгого рейса еды много, но сухой воздух снижает аппетит. Основная часть пассажиров из Индии и Пакистана. Соседка по креслу рассказала, у Etihad самые низкие цены на перелеты в США, в то время как прямые рейсы Air India стоят вдвое дороже, а американские авиакомпании к ним не летают из-за закрытого над Россией неба. Началось снижение. Виден Лонг-Айленд и военно-гражданский аэропорт. Пилот пожелал доброго утра и сообщил, прибытие в JFK будет на 15 минут раньше, чем планировали. Выход на посадку уже готов и нас ждет. Экипаж без особого энтузиазма проверили ремни безопасности, попросили открыть шторки иллюминаторов. Вышли ненадолго над океаном, сделали правый разворот, выпустили механизацию и начали заход на 31-ю правую полосу JFK. Под крылом променад, вокзал Лонг-Айленда, а затем зеленая паутина каналов, островков и болот заповедника. Над американскими пригородами взгляд невольно скользит по сотням голубых прямоугольников бассейнов и идеально вычерченным ромбом бейсбольных полей. Их форма узнается мгновенно. Шасси коснулись полосы мягко, за этим последовало резкое торможение и не менее резкий маневр для съезда с полосы. JFK — это вечный хоровод самолетов, где каждое движение должно быть быстрым, но безупречно точным. Нас пропускает прилетевший из Кливленда, штата Огайо, CRJ-900 авиакомпании Delta, длинный малыш среди региональных самолетов. За ним борт авиакомпании JetBlue, прилетевший из солнечной Тампы, штат Флорида. Нужно будет как-нибудь полететь этой авиакомпанией. И еще 2 борта JetBlue в кадре. Один А320, который заходит на посадку, прилетел из Доминиканы, город Сантьяго-де-Лос-Кабальерос. Никогда про такой не слышал. Второй готовится отправиться во Флориду, город Орландо. У терминала встречает 7879 Эль-Аль. Прилетел из Тель-Авива еще вчера и вылетит обратно только завтра. По субботам у них выходной. Все по канонам шаббата. Уважение к традициям прямо в расписании. Далее Airbus A380 Emirates.
Неделю назад у него во время полета над Атлантикой произошел отказ одного двигателя. Однако полет завершился благополучно. Много новостей по этому поводу, и даже есть запись переговоров экипажа. После этого борт был отправлен в Дубай для обслуживания, но простоял в Кеннеди неделю. За ним стоит борт из Кении. Рядом выходы на региональные рейсы. Смотришь вниз, будто со второго этажа. Всегда поражает, сколько в США региональных рейсов. Дальше Boeing 787-9 LATAM из Сан-Паулу. 9 часов в пути. Когда-то в этом городе украли телефон прямо в центре. Заруливаем к терминалу. Рядом стоит Boeing 777 Air India, прилетевший из Мумбаи час назад. Ливрея авиакомпании нравится своей загадочностью. Раньше над иллюминаторами были декоративные домики. Сотрудник перрона оживленно машет палкой, как будто дирижирует свой собственный такт руления. Надеюсь, нет. А вот как только остановились, сразу же пассажиры встали со своих мест и начали пытаться пройти даже на метр быстрее своего соседа. Обратил внимание, если у нас конусы оранжевого цвета, то здесь они ярко-салатные. Интересно, почему? Привет, Нью-Йорк. Полет прошел сонно. И, наверное, даже классно, что приземлились рано утром. Ну, точнее, не рано, 9 утра. Прилетели где-то на 25 минут раньше. Весь день впереди. Ни таможни, ни границы на выходе нет. Можно не торопиться. И хорошо есть время оценить пейзаж за спиной. Мусор, фантики и даже спасательные жилеты раскиданы под креслами. Экипаж провожает улыбкой, но в глазах немая реплика. Мы в курсе. Тут такое бывает часто. Одно дело случайно уронить что-то вниз, но когда весь полет под ногами растет личная свалка практически у каждого пассажира, это уже, мягко говоря, экзотика. Хотелось бы сказать несколько резких слов, но они остаются несказанными. Пусть все спишется на утомительный перелет и, возможно, на то, что для некоторых этот рейс был первым в жизни. И уж точно не мне судить их знания базового этикета. Для сотрудников клининга уборка не будет легкой прогулкой. На выходе можно посмотреть на А350 в дневном свете. Это второй борт 1000-й модификации, поставленный в парк Этихад в 2019 году. В основном летает на дальних рейсах авиакомпаний в США или Азию и иногда делает короткие перелеты в Индию. Длинный красавец. На заднем фоне AirTrain, на который после багажа мне и нужно. Добро пожаловать в Америку было 15 часов назад. Сейчас вхожу в зону вылетов как пассажир внутреннего рейса. Если бы у меня была стыковка, можно было бы без какого-либо контроля сразу идти к своему выходу и садиться в самолет. Такой формат максимально удобен для пассажиров. Мой первый прилет в Америку без стресса. Направляюсь по указателям «Выход в город» и лентой получения багажа. Здесь, у карусели номер 10, уже началась выдача, и людей не протолкнуться. Висит табличка о новых тарифах, если заказывать такси или транспортную компанию в аэропорт. Добавится $1.25 или $2 к поездке. Ожидание багажа было минут 10. Его выдали в одной из последних партий, когда зона опустела. На вид все нормально. Скорее всего, его, конечно, вскрывали из-за 4S. Технически никаких проблем. Вперед на межтерминальный поезд AirTrain. Из окна еще один взгляд на А350 модификации 1000. В интернете читал, фюзеляж и основные элементы конструкции у него более чем наполовину сделаны из композитных материалов и еще около 14% из титана. Здесь когда-то был терминал авиакомпании TWA, а теперь отель с бассейном, из которого виден весь перрон. Мечта для любителей авиации и пункт, который надо однажды выполнить. На пару дней у меня Нью-Йорк, отель в центре, прямо в 2 шагах от Таймс-сквер. До заселения еще несколько часов. Google карты обещают. Час пути, поезд до метро, потом синяя ветка прямиком в центр. Рядом с терминалом American Airlines стоят борта Qatar и Cathay Pacific, Альянс One World в лицах. За ангарами второй дримлайнер Эль Аль, прилетевший из Тель-Авива в пятницу и готовящийся к ночному вылету в воскресенье. Правила шаббата строго соблюдается. AirTrain, соединяющий терминалы, парковки и зону проката автомобилей, бесплатный. Но до станции метро проезд уже платный. Выезд из аэропорта напоминает обычное надземное метро. Минут 5 пути среди жилых домов и дорог, и уже подъезжаю к крупному транспортному узлу Джамайка Стейшн. Здесь можно пересесть на метро или электрички, которые соединяют Нью-Йорк с ближайшими крупными пригородами. Выход в город стоит $4.25. Получается дешевле автобуса Аэроэкспресс от метро Ховрина до Шереметьево.
Мои первые траты в этой поездке. Наконец-то можно оплатить телефоном с привязанной картой иностранного банка. Раньше такой возможности не было. Направляюсь на линию Е. Она обозначена синим цветом. Нужно пройти по улице. На выходе в лицо сразу ударяет смесь запахов. Хот-доги, жареные орехи, пыль, металл, аромат тормозных колодок и шин. Все это вперемешку со звуками сирен скорой помощи. Классический Бруклин. И это прекрасно. Вот это да! Теперь в метро можно пройти и оплатить по карте или телефону. А ведь еще недавно все жили с желтой классической метрокарт, которая то не считывалась, то размагничивалась, как назло. Ура! Прогресс! На станции в основном туристы. По громкой связи объявляют, в сторону Манхэттена поезда не ходят. Какие-то работы. Google карты тут же подсказывают. При оплаченной поездке на метро можно пересесть на пригородный поезд. Станция рядом, выбора нет, иду туда. На втором пути через 3 минуты поезд до Penn Station. Центр Манхэттена, кажется. Время проверять некогда, вхожу. Кондиционер охлаждает до мурашек, прямо как в Арктике зимой. Свободных мест достаточно, где-то же нужно разместить чемодан. Только один вопрос висит в воздухе. Как теперь быть с билетом, если вход в метро был по телефону? Здесь появился контролер. Вот он за мной. Контролер знал о ситуации в метро, попросил показать в электронном кошельке о том, что поездка была оплачена. После этого пожелал счастливого пути. Через 15 минут поезд останавливается на конечной Penn Station, сокращенно от Pennsylvania Station. В вагоне за время поездки замерз, а на перроне сразу накрывает жар, идущий от нагретых поездов. Здесь можно пересесть на составы до Нью-Джерси или на дальние поезда Amtrak. Турникетов на выходе нет, билеты проверяются прямо в вагоне проводниками. Все пути и платформы находятся под землей, а над ними знаменитая арена Madison Square Garden. Звучит удобно, но найти выход на улицу – отдельный квест. Вот и он. Поток воздуха, уличные запахи Нью-Йорка – все то же, что и в Бруклине, только добавляется липкая жара и громкие разговоры прохожих. Все спешат, что-то обсуждают в голос. 2 минуты на рекогносцировку. Карта показывает вверх по 8-й авеню кварталов 8. Здесь уже чувствуется пульс города. Желтые такси мелькают среди вечного уличного ремонта. Повсюду архитектура в ее самых разных проявлениях. От уличного искусства до рекламных конструкций, ставших частью городской сцены. Все это – сложная смесь современности и зданий начала века, где бетон, сталь и обязательные пожарные лестницы образуют особую визуальную симфонию. Встречаю здание газеты New York Times. Красивый фасад, а перед входом идет шумная, но малочисленная демонстрация. Основную суть претензий лучше пропустить. С 8-й авеню перехожу на 9-ю, и вот уже высокое здание отеля. Летом найти в Нью-Йорке жилье по вменяемой цене – задача почти невозможная. В среднем цены начинаются от $200-250 за ночь за комнатушку с не самыми лучшими отзывами. Хостелы получаются не сильно дешевле. На мои даты лучшее предложение было на Trip.com. Выбирал с учетом местоположения на Манхэттене, стоимости и более-менее позитивных отзывов. Взял отель под Times Square, около $150 за ночь с налогами и сборами. Оплатил картой МИР в рублях. Сначала с улицы нужно войти в лифт, подняться, только потом оказываешься на ресепшене отеля. Под – это небольшая отельная сеть, где все минималистично и без излишеств. Что-то среднее между отелем и хостелом, но при этом отдельная комната есть. На ресепшене попросили карту зарубежного банка и заморозили $50 депозита. Вернут. Когда-то. Заселение с 2 спросил, можно ли оставить багаж. Ответ – да, но сотрудник с серьезным видом попросил чаевые за открытие двери в кладовку рядом с ресепшен. Чемодан поставил самостоятельно. Чаевые – тема тонкая, о ней стоит сказать отдельно. Мелких купюр с собой не было, пообещал принести, когда вернусь. До заселения оставалось около 2 часов, решил прогуляться. В нескольких кварталах от отеля зеленый променад на месте старых железнодорожных путей. Иду туда. На его конце архитектурное сердце района и точка притяжения. 16-этажная структура под названием Vessel. Название можно перевести как «сосуд», «чаша» или даже «корабль». По замыслу авторов, это пустая форма, которую наполняют люди, их движения, эмоции. Без них просто сталь и геометрия, с ними живой организм. Выглядит эффектно, все фотографируются. Вход платный, около $10, а если хочется попасть на восход или закат, нужно бронировать заранее. Разворачиваюсь и иду обратно. Этот парк называется Highline. Когда-то здесь грохотали товарные поезда, а сегодня это один из самых атмосферных садов Нью-Йорка. Рельсы тянулись прямо над улицами, как по виадуку, и обслуживали склады и фабрики Челси. Молочные, мясные, типографии. Вагоны въезжали прямо внутрь зданий. В 90-е линию хотели снести, как промышленный пережиток, уродующий город, но местные активисты сумели сохранить ее, превратив в символ перерождения индустриального Нью-Йорка.
Некоторые виды заставляют замереть. Empire State Building возвышается над городом, как воплощение его энергии и духа. Где-то там наверху смотровая площадка. Челси – отдельное удовольствие. Идешь по парку, наслаждаешься арт-объектами, а по пути случайно заглядываешь в окна галереи квартир. Что поделать? Заманчиво. Склады давно превратились в дизайнерские лофты и кофейни с видом, а дома из старого кирпича теперь хранят панорамные окна дорогих интерьеров. Место, где легко пересекаются совершенно разные жизни. В самом конце – рынок, но мне туда не нужно. Возвращаюсь по улице обратно в сторону отеля. Вижу пиццерию с огромной очередью. Подхожу ближе. Конечно, это Джо's Pizza. Та самая, где Питер Паркер подрабатывал в перерывах между спасением мира. Теперь понятно. Нужно будет пересмотреть. Иду дальше и ловлю себя на мысли, когда в последний раз поднимал руку поймать такси. Все давно через приложение. А здесь, как в кино, один взмах и желтая машина тормозит у тротуара. Нью-Йорк по-прежнему в форме, как сердце атлета. Сильный, пульсирующий, живой. Ровно в 2 часа получаю карточку от номера. 11 этаж. Посмотрим, какой люкс достался за эти деньги в разгар туристического сезона. Главное, есть собственный туалет и душ. Никуда идти не нужно. Полотенце, мини-набор шампуней, все на месте. О, неожиданно, 2-этажная кровать, как в плацкартном вагоне. Интересный подход. На каждом ярусе по телевизору, матрасы выглядят объемными. Спать должно быть вполне комфортно. Нужно выбрать поехать подешевле на 2-м этаже или дороже снизу. Или в плацкарте единая цена. Окно не открывается и звуки улицы не проникают внутрь. В номере прохладно, мне ведь нужно лишь переночевать. Все отлично. Немного поспал и в закатный час отправился в магазин, который находится на вокзале Гранд Централ. Прохожу мимо здания Panam Building, бывшую штаб-квартиру легендарной авиакомпании Pan American. На нем раньше висел другой логотип. Сейчас там офис страховой компании. У входа в вокзал снова много желтых такси. Пассажиры выходят с поездов, кто-то тут же запрыгивает в машину. Узнать такую легко. На крыше светится номер, это означает «машина свободна». Ну что сказать, Гранд Централ производит впечатление. Даже названия улиц звучат с пафосом. Вандербильт Авеню. И это еще до того, как замечаешь гигантского орла с раскинутыми крыльями на фасаде вокзала. Снаружи как дворец, внутри будто оказался где-то в Риме, только с кондиционером и айфонами. Все это великолепие не просто сохранилось, оно живет. Билетные кассы выглядят как арт-объекты. Латунные решетки, стекло, таблички с надписями. Все по-настоящему. Билет продадут, как и 100 лет назад. В городе история не выставляется на показ. Она продолжает работать. Нужно было зайти в магазин Apple. Он встроен в вокзал так органично и будто здесь был всегда. Интеграция архитектуры и современности на каком-то невероятном уровне. Следующее утро. Завтрака в отеле не предусмотрено. Хорошо. Недалеко увидел точку одного культового кафе, которое уже больше века готовит, пожалуй, лучшие бейглы, по версии туристов, конечно же. Оригинал находится в Ист-Виллидж. Там бывал давно. Тесное пространство, всегда очередь. Видно, решили немного расшириться. Russ & Daughters. Это про бейглы и рыбу. Все просто и сложно одновременно. Сначала нужно выбрать хлеб. Беру классический Everything Bagel. По-русски, пожалуй, бейгл совсем. Мак, кунжут, лук, чеснок, соль. Дальше выбираю рыбу. Отборный лосось со всего мира в разных форматах. Мой выбор – Nova Scotia Lox, классика, канадский слабосоленый. Потом сыр, обязательно сливочный, но там выбор на целую страницу. Все собирают вручную, можно попросить добавить еще и другие ингредиенты. Цена выходит одного бейгла, как у обеда. Но это Нью-Йорк 2025 года. Город никогда не был дешевым. Открываю упаковку. Идеал. Произведение искусства. Хруст корки, упругий нерезиновый хлеб, тонкий слой идеального сливочного сыра и нежнейший, почти невесомый лосось. Хочется замереть и запомнить этот миг. Вот за такие моменты и стоит просыпаться в этом городе. Моя программа в эти дни получилась насыщенной, почти по 35 тысяч шагов ежедневно. Метро, кстати, показалось чище, чем раньше. Поезда ходят часто, без задержек и ни разу не столкнулся с тем, о чем обычно пишут в соцсетях про безопасность. Возможно, все это за пределами центра или это в интернете нагнетают. Смотрел на город с бруклинской стороны. С этого ракурса он особенно фотогеничен. А еще заметил, парк, как в фильмах, на месте и действительно выходит из люка в центре. Где-то на Тихой стрит, где-то посреди 5-й авеню, недалеко от Центрального парка и отеля Плаза. Это не спецэффекты, а ошибки системы парового отопления города. Вечером на Таймс-сквер, как всегда, толпа. Протиснуться сложно, повсюду туристы, со всех сторон вспышка рекламы и анимация. Глаза не успевают за потоком, в какой-то момент уже не понимаешь, куда смотреть и что происходит. Но атмосфера, на удивление, добрая. Все вокруг заряжает. Хочется поднять голову, стоять, наблюдать и улыбаться.
Группы молодых людей танцуют, снимают тиктоки. Не всегда понятно, какие это персонажи, но в этом и есть суть этого всемирно известного места – постоянный перформанс. В некоторых зонах расставлены уличные столики абсолютно для всех. Если повезет найти свободный, можно устроиться, наблюдая происходящее и чувствовать себя зрителем в самом центре большого спектакля. Следующее утро выдалось идеальным – прохладным, серым и чуть дождливым. Разница во времени дала себе знать, проснулся рано, позавтракал простым сэндвичем из магазина и отправился в Центральный парк. До полудня здесь все бегают, тянут мышцы, дышат. Такая утренняя дисциплина Нью-Йорка вдохновляет. С тех пор, по возвращению в Москву, пытаюсь хотя бы немного повторять эту привычку. Вблизи парка находится один из крупнейших и самых известных художественных музеев мира. Давно хотел туда заглянуть, особенно после прочтения «Щегла». Почему бы не сейчас? Здание огромное, обойти все за несколько часов невозможно. Выбрал несколько залов. Долго задержался у работ Рембрандта, особенно около автопортрета. А еще у нескольких полотен Пабло Пикассо. К полотнам можно подходить почти вплотную. Некоторые пространства хочется изучать часами. Если бы не высокая стоимость проживания в Нью-Йорке, с удовольствием остался бы еще на день, только чтобы провести его здесь. Есть и масштабный египетский зал. Но лично для меня Египет – это то, что нужно смотреть все-таки в самом Египте. Цены в Нью-Йорке не самые демократичные. В пиццериях кусочек обычно стоит от $10, поэтому было удивительно увидеть вывеску с ценой 1,5 буквально у отеля. И судя по числу посетителей, место популярное. Сразу вспоминаются черепашки-ниндзя. Их любовь к пицце была по-настоящему трогательной. Конечно, они предпочитали странные вкусы. Выбрал классику – маргариту. Именно то, что ждешь. Тонкая, хрустящая основа, тягучий сыр, и каждый ингредиент чувствуется. Удовольствие с оттенком ностальгии. А за углом на перекрестке небольшой фургончик с мороженым. Он издает характерный, немного скрипучий звук, привлекая детей. Устоять не вышло. Классический рожок, макнули вишневый топпинг. Да, жирненько, но как вкусно, до сих пор помню. Завершающий вечер в городе, решил провести его на Бродвее, сходить на мюзикл. Есть специальный сервис, который в день показа предлагает билеты по сниженной цене, то есть те, которые не успели раскупить заранее. Иногда можно попасть на топовое шоу с большой скидкой. На кассе попросил совета, какое шоу выбрать. Девушка-кассир порекомендовала мюзикл «И Джульетта» и с улыбкой сказала: «Мне повезло, досталось отличное место в партере». Через час уже захожу в театр, он недалеко от Таймс-сквер. Зрители в основном американские туристы. Быстро успел прочитать описание. Сюжет строится на вопросе: что, если Джульетта решила бы не следовать за Ромео? Игра артистов потрясающая, пели хорошо, особенно впечатлила Джоанна Хэррис в роли Джульетты. Голос, подача, все было на высоком уровне, а вот сам сюжет оказался с множеством неожиданных трактовок и сцен. Зал то смеялся, то напрягался. Некоторые зрители вокруг прикрывали глаза, другие качали головой и повторяли: «Нет, ну нет!». Интерпретации бывают разными. Этот вечер явно запомнится. Мюзикл закончился. Последний вечер, хочется спать, а Нью-Йорк не спит. Вот таким увидел город этим летом. Несколько наблюдений. Чаевые проникли в новые сферы. Там, где раньше они были жестом благодарности, теперь кажутся чуть ли не обязательным элементом. И сумма, которую тебя ожидают, заметно подросла. А ведь по-хорошему это все-таки должно быть по заслугам, а не по умолчанию. И второе – еда. Цены изменились почти в 2 раза, даже в обычных супермаркетах. На этом часть полета в США заканчивается. Спасибо большое за просмотр, но не хочу делать отдельное видео, добавлю в него несколько кадров обратного рейса в Москву. История начинается спустя несколько недель уже в Чикаго. Перед вылетом останавливаюсь в отеле Hyatt Regency Chicago O'Hare. Огромный бетонный массив, классический брутальный модернизм конца 60-х. Тогда казалось, светлое будущее будет выглядеть именно так. Мне ближе определение «крепость путешественника». Кто-то в интернете остроумно назвал это место бетонным собором авиапассажира, которому нужно всего лишь где-то переночевать. В основном тут останавливаются те, у кого стыковка или кто приезжает на мероприятие в соседний выставочный центр. На дверях некоторых номеров висят украшения и декорации. Похоже, там живут участники какого-то конкурса или фестиваля. Размеры отеля показывает парковка для чемоданов тех, чей номер еще не готов. Находится в городке Роузмонд, в 10 минутах пешком от станции метро, откуда минут за 40 можно добраться до центра Чикаго. Вокруг много других отелей и большой аутлет с магазинами. Аэропорт Охара имеет 8 взлетно-посадочных полос. Только представьте, он может обслужить 2800 рейсов в сутки.
Мой вылет в 13 с чем-то. В 11 утра сажусь на бесплатный шаттл около входа в отель. Они буквально ходят каждые 10 минут, так как постоянный поток гостей из этого огромного отеля. Терминал номер 5, откуда вылетает мой рейс, первым на маршруте. Дал водителю $2 чаевых за помощь достать чемодан. Другой пассажир оставил 10. Захожу по указателям. В зоне регистрации, так же как и при полете сюда, много пассажиров из Индии и Пакистана. Очередь идет быстро. Буквально 15 минут проверяют паспорт, выдают посадочный, наклеивают на чемодан багажную бирку. Этихад на рейсы в США дает сдавать по 2 места на пассажира по 23 килограмма. Следующий шаг – внимательный и обязательный контроль от службы TSA. Прошел его быстро, и вот уже в зоне вылета. Самый ближний выход – мой рейс в Абу-Даби. Сквозь стекло виден А350-1000, который уже готовят к полету. До начала посадки 40 минут. Можно прогуляться и осмотреться. Самолет тот же тип, на котором прилетел в Нью-Йорк в самом начале этого видео. Кстати, это самый первый А350-1000, поступивший в Этихад в 2019 году. Сейчас его готовят к долгому перелету обратно в Абу-Даби. На перроне обратил внимание на разметку. Там внушительный список под разные типы самолетов. А вот куртка, брошенная на сигнальный конкурс, сначала принял за сотрудника перрона, который грустит в одиночестве. В здании терминала идут 3 пилота. На чемодане ремувка польской авиакомпании «Лот». На одной из стоянок стоит их Boeing 787-8, который готовится улететь рейсом в Варшаву. Время в полете займет 8,5 часов. Заруливает А321neo мексиканской авиакомпании Viva, который прилетел из столицы Мексики, Мехико. Обратил внимание на правый двигатель, он остановлен во время руления. В терминале много социальной рекламы. Поддерживаю такие форматы. В это время уже начали посадку по группам. Пассажиров эконома сначала пригласили тех, у кого места дальше 45-го ряда, как раз меня. На обратном пути сижу справа на 48-м ряду. Борт идентичный и место для ног не изменилось. На перроне буксирует Boeing 767-300ER авиакомпании United, который прилетел ранним утром из Лондона. Буксирует его, скорее всего, в терминал 1, откуда вылетают рейсы этой авиакомпании. Откуда он, кстати, вечером опять улетел в Лондон. Самолету 32 года, отлично выглядит. Заруливает Boeing 787-8 австрийских авиалиний рейсом из Вены. Как-то пропустил момент, когда австрийцы начали использовать дримлайнеры. Время полета у него составило 9 часов. Из Мюнхена прилетел А350 Люфтганзы. Все еще не привыкну к новым цветам авиакомпании без привычного желтого круга на хвосте. А теперь Boeing 787-8 авиакомпании American Airlines, который прилетел из Италии, город Неаполь. Вспомнил, недавно читал новости в тему, когда American в последний момент заменили борт на рейс в Неаполь, модификацию 9 вместо 8, и это стало проблемой. Оказалось, аэропорт Неаполя сертифицирован только для приема 8 серии, а удлиненная 9 туда уже не подходит по категории пожарно-спасательного обеспечения и длины полосы. Экипаж узнал об этом буквально перед заходом на посадку и был вынужден уходить в Рим. Пассажиров, отлетавших более 8 часов через океан, в итоге пересадили на автобусы. На моем рейсе уже закончили посадку, сделали все объявления, пока я наблюдал за самолетами, и начали буксировать. Вышел на связь КВС, сказал, сегодня на рейсе 2 командира – Оскар и Луи, и второй пилот Мэтью. Лететь долго – 14 часов и 15 минут. Запустились, начали руление. Около терминала стоял А330 из Рима, авиакомпании ИТА. Мне нравится такая полностью синяя ливрея, а вот название не очень. Предыдущее «Алиталия» прямо звучало. За ним 737-800 Аэромексика, который прилетел из второго по величине города Мексики Гвадалахара. Насколько знаю, это культурная столица страны, как у нас Санкт-Петербург. Вот бы побывать. 737-800 авиакомпании Southwest, прилетевшей из Денвера. Ливрея этой авиакомпании у меня ассоциируется с теплотой и любовью почему-то. Какая милота! Авиакомпания, на которой еще не довелось летать. А320neo Frontier в ливрее с опоссумом по имени Джои. У них каждый самолет имеет свое индивидуальное животное и имя, аккуратно написанное на носу. Этот прилетел из Хьюстона, а через несколько часов Джои отправится в Сан-Диего. Рулим мимо выходов на посадку для региональных рейсов. Как и в Нью-Йорке, телетрапы здесь необычно низкие. Интересно, как именно они стыкуются с самолетом? Ведь у них же и дверь, и трап – одна сущность. Автобус American Airlines, не удалось разобрать бортовой номер. Видел у блогера Ноэл Филлипса, что авиакомпания некоторые региональные рейсы предлагает проехать на автобусе вместо самолета. Оставлю ссылку на это видео. Покупайте билет на самолет к родственникам, а часть пути проходит, не отрываясь от земли.
На заднем фоне замечаю отель, в котором, наверное, открывается потрясающий вид и на перрон, и на несколько взлетно-посадочных полос. Малыш Embraer, прилетевший из города Литл Рок, штат Арканзас. Формально рейс относится к American Airlines, но выполняется под брендом American Eagle. Boeing 757-200, прилетевший из Эдинбурга. Несмотря на узкофюзеляжность, авиакомпания активно использует его на трансатлантических маршрутах. На соседнюю полосу приземляется CRJ-200, прилетевший из городка Кирксвилл в штате Миссури. Не останавливаясь, начали долгий разбег, а потом плавный взлет. Еще долго после взлета под крылом были множественные пригороды Чикаго. Рассчитывал увидеть озеро Мичиган, но облака внесли коррективы. Минут 30 проходил набор высоты. Сразу как выключилось табло «Пристегнуть ремни», началось обслуживание. Обратил внимание, выбор напитков был разнообразнее рейса в Нью-Йорк. Или просто не заметил. Большинство бутылок скрыто за черным чехлом. На выбор большой. На горячее предлагали курицу с чем-то и вегетарианскую опцию. Ее и выбрал. Еда ориентирована на пассажиров, летящих в Индию и Пакистан. Рис с сыром панир в соусе карри, салат и десерт. Спустя час всех попросили закрыть шторки иллюминаторов и выключили свет. На кухне в хвосте самолета для пассажиров был небольшой снэк-бар, где предлагали шоколадки Орео, соки, воду и горячие напитки. Пространство, с одной стороны, использовалось для молитвы, его ограживали отдельно. Выкинуть мусор бортпроводники предлагали самостоятельно, чего не припомню от других полетов. Уровень сервиса был на высоте. Команда постоянно предлагала все возможные вещи для улучшения удобства. Достаточно было глазами встретиться. В середине полета предложили десерт с бутербродом. Дальше часов 5 поспал, и уже начался завтрак перед посадкой. Выбор был между омлетом с курицей и палак-паниром с рисом. Взял его. Если вы не любитель индийской кухни, лучше заказать питание какое-нибудь заранее, так как большинство пассажиров летит в США именно из этого региона. Около Абу-Даби был красивый заход на посадку. Пролетали над заливом, над огромным аквапарком, где были видны отдыхающие, а отдыхающим, соответственно, прекрасно самолеты. Отличный спотинг из бассейна. И над крышей комплекса Ferrari World. Планирую сходить в него, пишут, всем нравится. Сразу за ним находится полоса, куда самолет, существенно ставший легче после 14-часового перелета, аккуратно приземлился. Как говорится, покажите жару на улице, не говоря вслух. Одежда у сотрудника выглядит из мира дюны. Начали выгружать контейнеры. Сказали, температура на улице 42 градуса. Выходить не хочется. Мне не терпелось посмотреть, будет ли отличаться салон самолета после обратного рейса из США. И, к моему сожалению, было так же грязно, как и при рейсе туда. Это печально. Пассажиры все кидают себе под ноги. Рейс в Москву был не сразу, и у меня были небольшие дела в Эмиратах. Вылет был ночным рейсом EY-841, и, взглянув в окно, увидел около выхода интересный борт. Этот 787-10 украшен уникальной зеленой раскраской Greenliner. Это экосознательное оформление, подчеркивающее экологичность использования таких современных самолетов, как Dreamliner. Видел этот самолет когда-то, кажется, на Пхукете, как классно полететь на нем в Москву. Салон был заполнен полностью. Вылетели вовремя. В полете питание начали предлагать за 2 часа до посадки в Шереметьево. И это был выбор между омлетом и сладким бриошем. Дополнительный десерт, фруктовый салат, джем и круассан. Командир по громкой связи сказал: до Москвы Шереметьево осталось 180 миль, и мы начинаем снижение. Полетим на 40 минут раньше и ожидаем 10-минутное руление. В Москве плохая погода с низкой облачностью, и фактически что-то в иллюминаторах было видно только перед самой посадкой.
Ну, привет, пасмурная Шереметьево. Сильно соскучился. Мне понравилось летать на Этихад. Все продумано и комфортно. Однако некоторые моменты можно улучшить. В аэропорту мне никто не хотел помогать с вопросом переоформления билетов, говоря, позвоните по телефону или идите к другому человеку. Ну и то, что на рейсах в США доминирует индийская кухня. Если бы знал, на все рейсы заказал бы отдельное питание. Спасибо большое, что вы посмотрели это видео. Надеюсь, вам оно понравилось.